сейчас это начальник Новороссийска, он носил, он вывел всех запретов. Но это хорошо, что сейчас еще, если вы будете накапливать вот такие вот дела. Обращение для Первого канала. В Новороссийске аномально сильный ветер. Вот я даже сейчас стою, и меня я рискую своей жизнью для того, чтобы предупредить людей. То есть все для народа, как говорится. От сердца к сердцу. Я с вами в сердце, уважаемый народ.